Друзья, всем привет! Меня зовут Анастасия Храбрых, я рассказываю об образе жизни при аутоиммунном диагнозе. Не так давно у меня появился новый друг. Это противоаллергенный пылесос. В сторис я показала, сколько грязи он собрал только в моей спальне. Я была в шоке. И многие из моих подписчиков попросили рассказать о выбранной модели пылесоса, сделать обзор. Поэтому сегодня в рамках моей постоянной рубрики «Палеогаджеты» я расскажу о том, из каких моделей я выбирала противоаллергенный пылесос, какой в итоге выбрала, и покажу его в действии. На рынке просто огромное количество пылесосов. Еще год назад я хотела купить себе пылесос на замену старому с пылевым мешком, но я помню, что я просто устала выбирать, читать отзывы, и в итоге так и не купила и смирилась с тем, чтобы пользоваться старым пылесосом. Но не так давно я ездила в санаторий, который находился в лесной чаще. Там был очень свежий воздух, очень мало грязи в квартире, в которой я жила. И приехав обратно в мегаполис, в Петербург, а живу я, кстати, рядом с ЖД вокзалом, кто не знает, я ощутила, насколько много висит грязи, пыли в воздухе. И если на микроклимат мегаполиса я повлиять не могу, то на соотношение пыли, аллергенов, бактерий дома оказать влияние мне под силу. Тем более, в последнее время я работаю на дому, и дома мне должно быть максимально уютно и комфортно, в том числе дышать. Максимальная цена, которую я рассматривала за пылесос, это 15, максимум 20 тысяч рублей. Либо я была готова купить пылесос более дорогой, с рук, например, на Авито, но это оказалась плохая идея. Чуть позже вам расскажу, почему не стоит покупать пылесосы БУ. У меня есть предрасположенность к аллергиям, особенно пищевым. Кроме того, у меня есть определенная генетика. У моего отца есть бронхиальная астма, у брата полинос, то есть аллергия на цветение. У младшей сестры аллергия на кошачью шерсть. И если у вас есть аутоиммунное заболевание, то вам очень важно следить за чистотой среды, за тем, чтобы нагрузки иммунной на организм было как можно меньше. А любая аллергия, как мы знаем, это не специфическая реакция иммунной системы на какой-либо раздражитель. И имея аутоиммунную реакцию, заранее можно предположить предрасположенность к аллергиям, неважно, пищевым или дыхательным аллергиям, но тем не менее важно следить за чистотой среды. Зная свою генетику, я уже изначально выбирала пылесос для аллергиков, тем более если стоит выбор купить за одну и ту же цену противоаллергенный пылесос или обычный, конечно, лучше выбирать противоаллергенный, потому что он более качественно убирается. Противоаллергенный пылесос — это пылесос, который чистит не только пол, но и воздух. Это очень важно. Обычная домашняя пыль – один из самых распространенных аллергенов. Примерно 40% людей сталкиваются с аллергией на домашнюю пыль. Но большинство из нас даже не подозревают, что у них есть аллергия на пыль, потому что проявляется это как отекание слизистых оболочек горла и носа, конъюнктивит, чихание. Это может быть похоже на простое недомогание или простуду, а на самом деле является реакцией нашей иммунной системы на частицы, которые входят в состав пыли. В обычных пылесосах собирается основная часть пыли, то есть такая видимая пыль, да, мы проводим пальчиком, и мы видим, вот она, вот эта серая неприятная пыль, с которой просто постоянно борешься. Да, эту пыль обычный пылесос способен задержать и сделать такую видимую чистоту, но в состав пыли входят мельчайшие частицы, например, это могут быть экскременты пылевых клещей. Сами клещи не вызывают какой-либо реакции, но их экскременты настолько малы, что у людей чувствительных, у людей с аллергиями это может вызвать определенную симптоматику. Из-за очень малых размеров аллергенов пылесборные мешки или водные фильтры не могут задержать эти малые частицы, и они выбрасываются обратно в атмосферу, многократно ухудшая аллергенный фон
в помещении после уборки. Здоровые люди могут ощущать этот эффект как просто такой запах пыли после того, как пропылесосишь, а у аллергиков, у людей с астмой это может вызывать ухудшение состояния. Кстати, раньше я пользовалась обычным пылесосом марки Philips, я не знаю, сколько ему было лет, ну точно больше 10 лет, он был с пылевым мешком, и я не любила никогда им пылесосить, потому что после него мне казалось, что у меня першит в горле, то есть лучше бы эта пыль спокойненько бы лежала на полу или на каких-то поверхностях, а не собиралась в пылесос и не выдувалась обратно в воздух. Поэтому обычные пылесосы могут только ухудшать состояние людей, которые имеют предрасположенность к иммунным реакциям или к аллергиям. Вроде бы мы покупаем пылесос, чтобы стало чище и свежее, но при этом получаем ровно противоположный эффект от обычных пылесосов. Какой пылесос можно назвать противоаллергенным? Во-первых, это пылесосы, которые имеют HEPA-фильтр. Или, как по-другому его называют, фильтр тонкой очистки. Такие фильтры были разработаны специально для людей с аллергиями, и они задерживают до 99% мелких частиц пыли. Точно такие же фильтры стоят в очистителях воздуха. Лучше, если пылесос будет иметь аквафильтр, и всю грязь и пыль будет задерживать вода. Это современная альтернатива бумажным пылевым мешкам, одноразовым или многоразовым. Фильтр — это емкость с водой, через которую проходит поток загрязненного воздуха. Пыль намокает и оседает в воде. Это один из вариантов использования аквафильтров, когда пыль попадает туда сверху, намокает и оседает. Есть еще другой тип пылесосов, пылесосы кальянного типа, где создается вакуум, и пыль по специальным трубочкам попадает сразу в воду, то есть у нее вообще нет контакта с воздухом. У меня, кстати, именно такой пылесос. Аквафильтр помогает не только задержать максимум пыли, но и увлажнить воздух, что очень важно для людей со склонностью к аллергиям или бронхиальной астме, потому что чем более увлажнен воздух, тем сильнее оседает пыль в помещении. Поэтому если вы жесткий астматик, то для вас пылесоса противоаллергенного может быть недостаточно. Должен быть еще увлажнитель воздуха и регулярная влажная уборка. А в отопительный сезон увлажнение воздуха — это дополнительная приятная опция, потому что слизистые носа, носоглотки высыхают из-за пересушенного воздуха, и может проявляться симптоматика, например, затянувшимся насморком. Поэтому функция увлажнения от пылесосов с аквафильтрами — это дополнительная такая приятная опция. Для противоаллергенного пылесоса очень важна мощность, потому что пылевой клещ цепляется за какие-то ворсистые поверхности, поэтому пылесос должен быть мощным, чтобы втянуть в себя этого пылевого клеща. Я нашла информацию в статье врача-аллерголога-иммунолога о мощности противоаллергенных пылесосах. В этой статье говорилось, что хорошая мощность для такого пылесоса 25 килопаскалей или примерно 350 аэроватт. Этой мощности будет достаточно, чтобы избавиться от пылевых клещей. Пылесос для аллергиков может быть оснащен функцией влажной уборки. Это особенно актуально, если есть мягкая мебель или много ковров, потому что именно вот в этом ворсе задерживается и скапливается основная часть аллергенов. Все мы знаем, как приятно дышится после влажной уборки. Тем не менее, если вы аллергик, то ковры в помещении — это не лучший выбор. У меня, например, дома очень мало ковров. В основном это коврики в ванной, в туалете. Я просто не люблю ковры. Мне с ними как будто бы тяжелее дышится, их сложно чистить. Мне гораздо проще проводить влажную уборку по ламинату. Кстати, на моем сайте я создала сравнительную таблицу лучших противоаллергенных пылесосов. Я читала много отзывов, рекомендаций, изучила технические характеристики, поэтому можете перейти по ссылке под видео и посмотреть всю информацию в удобной таблице. Первый претендент на мое сердце, который я рассматривала в качестве противоаллергенного пылесоса, это пылесос Thomas Allergy and Family.
Скажу честно, что на саму марку Томас у меня аллергия, потому что я когда-то пользовалась таким пылесосом. Я помню, каково это мыть все эти трубочки, шланги, резиночки, губочки. Это реально очень-очень тяжело. После того, как помоешь пылесос, нужно помыть ванную, шторку для душа, вытащить все волосы из тока. В общем, я помню вот эту всю мороку с пылесосом Томас, поэтому мне сразу не очень хотелось рассматривать эту марку. Так как мой папа астматик, то еще 15 лет назад в нашей семье появился такой пылесос. После того, как пропылесосишь этим пылесосом, вода была супер грязная, тем более у нас тогда было очень много ковров. И когда есть ковры, то моющий пылесос может быть очень хорошим помощником, когда в семье есть аллергик. Но пылесос очень сложен в уходе, и, по-моему, мои родители уже не пользуются этим пылесосом Томас, то есть они себе купили более легкий, более компактный пылесос на повседневную уборку. Тогда я пользовалась пылесосом более старой модели, и когда выбирала пылесос противоаллергенный, то все-таки решила почитать про Томас. Возможно, что-то изменилось за эти 15 лет, но, судя по отзывам, люди пишут, что пылесос достаточно хрупкий пластик, что мыть его также некомфортно, и что после использования ковры и мягкая мебель очень долго остаются мокрыми. И я помню, кстати, что когда использовала пылесос Томас, реально было очень мокро ходить по коврам, поэтому такой вариант я не рассматривала. Второй претендент — это пылесос Vax 6131 или, как многие его называют, оранжевое ведро. Да, на этот пылесос очень много хороших отзывов. Из моющих пылесосов это один из самых достойных претендентов. Главная фишка пылесосов Vax в том, что они пылесосят воздух как бы в двух направлениях: в себя и от себя. Это запатентованная технология их моющих щеток. Моется этот пылесос гораздо проще, потому что это реально ведро, которое вставляется в ведро. Там нет никаких трубочек, каких-то резиночек, губочек. То есть все максимально просто. И этим он людям и нравится, потому что он очень прост в обслуживании. Этот пылесос очень мощный и способен даже прочистить засор в трубе. Вау! Изначально этот пылесос разрабатывался в 70-е годы для промышленных предприятий. На самом деле он так и выглядит. В 90-х годах вот эта английская фирма Vax заключила контракт с Джеймсом Дайсоном, вы все наверняка знаете про пылесосы Dyson, о производстве вертикальных пылесосов. Годик Дайсон поработал в этой компании Vax, видимо, набрался опыта, и потом ушел и открыл свою компанию. Эти две компании даже судились о каких-то запатентованных секретных технологиях. И теперь самое интересное: если этот пылесос такой классный, почему же я его не купила? Да, судя по отзывам, он дает очень крутой результат, особенно для людей с аллергиями. Очень хорошо увлажняет и очищает поверхности и воздух. Но я задала себе вопрос: Настя, ты реально будешь пылесосить этим пылесосом раз или два в неделю? Просто я обычно столько раз убираюсь в неделю. Когда я узнала, сколько весит этот пылесос, около 10 килограмм, я подумала, что мне будет очень некомфортно таскать его по квартире. Да, у него есть колесики, тем не менее он не очень маневренный, он именно такой больше промышленный. Его дизайн, его эргономика, она уже немного устарела. Да, может быть, в 70-е, 80-е, 90-е годы это было круто, но уже в 2020 году люди привыкли к большему комфорту в обращении с техникой. И я поняла, что я не хочу 10-килограммовый пылесос, он очень большой, его тяжело хранить. Я вспомнила, как я психую, даже когда просто захожу в магазин, набираю кучу продуктов, овощей и иду с тяжелой сумкой на плече и проклинаю все вокруг, просто потому что я ненавижу таскать тяжести. И в этот момент я думаю: все, в следующий раз пойду в магазин и возьму только вот то, что мне нужно, не буду набирать продуктов. И тогда я осознала, что просто этот пылесос не подходит мне как личности, что я не готова на такие жертвы.
И решающим здесь стал отзыв женщины, которая написала, что да, это хороший пылесос, и идеально им убираться, генералить квартиру, типа там 2-3 раза в год, раз в сезон. И я подумала, нет, все-таки мне нужен более универсальный вариант, я хочу пользоваться пылесосом часто, я хочу, чтобы уборка была мне в радость, я не хочу каких-то заморочек с этим, я хочу, чтобы этот пылесос был для меня комфортен в использовании. Кроме того, у этого пылесоса не регулируется мощность. Да, он очень мощный, но иногда такая мощность не нужна, и сейчас на всех современных пылесосах можно регулировать эту функцию. Я прочитала, что провод не убирается в пылесос, то есть он как-то наматывается сверху на пылесос, это тоже для меня стало какой-то дикостью. И плюс к тому читала в отзывах, что как-то там сделал так шланг, что он может выпадать и как-то стукнуть больно по ноге этой железякой. В общем, я поняла, что для меня это слишком массивный, слишком тяжелый вариант, но если вы мужчина, например, который готов таскать тяжести, то, возможно, вам этот пылесос, суровый такой пылесос, подойдет. Но на самом деле я почти дошла до покупки этого пылесоса, я уже стала искать, где он продается. На самом деле сейчас купить эту модель очень сложно. И, судя по отзывам, раньше этот пылесос производили в Англии, и они были очень высокого качества, и они служат людям до сих пор, то есть там 20-30 лет, и с этим пылесосом ничего не происходит. Но сейчас производство перенесли в Китай, поэтому современная сборка этой модели не такая прочная. Плюс в комплекте этого пылесоса не идут какие-то насадки, например, турбощетка, ее нужно покупать отдельно. Я стала искать, где ее купить, ее как-то нереально найти, нереально купить, где-то надо заказывать на eBay. И, как я поняла из отзывов, если вот в нынешнее время, в 2020 году этот пылесос сломается, то там уже только его продавать на детали, то есть обслуживание этих пылесосов гарантийное, оно как бы страдает. Так что старые и добротные модели со всеми комплектующими очень сложно найти. Можно купить на Авито, много кто продает эти пылесосы. Я думаю, это связано с тем, что люди просто переходят на более современные модели. Но я поняла, что я не хочу покупать пылесос с рук, потому что непонятно, сколько циклов уборки он выдержал, как долго он еще прослужит. Двигатель пылесоса — это как можно сравнить с пробегом машины. То есть чем больше циклов уборки уже было, тем менее мощный может стать двигатель. На нем тоже могут оседать какие-то частички пыли, поэтому брать пылесос на Авито я вам не очень рекомендую. Возможно, когда-нибудь я куплю пылесос этой марки, именно моющий, подберу для ламината, для паркета. Но не в России, где-нибудь в Польше. К нам в Россию вообще не привозят пылесосы, вакс в виде ручки, то есть более современные модели у нас на российском рынке не найти. Ну, может быть, когда-нибудь буду проездом и приобрету себе на радостях этот пылесос. Но знаете, что есть такая марка, которая вполне себе достойна внимания. Следующий претендент — это пылесос Kercher MediClean. Если вы уже изучали, какие есть противоаллергенные пылесосы на рынке, наверняка вам попадалась эта модель. Это такой белый пылесос с красным крестом на боку. Он примечателен тем, что его рекомендует Ассоциация аллергологов. Мне очень понравилось, как он выглядит. Он моющий, но такой приятной формы. Я очень люблю технику белого цвета. Я читала отзывы мамочек-аллергиков и астматиков, что у детей действительно становится меньше проявления аллергии, если пылесосить этим пылесосом мебель, ковры, полы, например, через день. Дети чувствуют себя лучше. Но, изучая вопрос чуть плотнее, я поняла, что такой пылесос лично для меня станет сплошным мучением, потому что внутри там очень много перегородок, которые нужно будет промывать от пыли и грязи. К тому же пылесосить нужно только с использованием пеногасителя. Это специальная жидкость, которая наливается для того, чтобы вода в моющем пылесосе не попадала на двигатель и он не сломался. Фильтры у этого пылесоса нужно достаточно часто менять, по-моему, раз в полгода, но такая история, в принципе, со всеми противоаллергенными пылесосами, потому что вот этот HEPA-фильтр тонкой очистки в какой-то момент перестает задерживать микрочастицы, и его нужно заменить.
Я почитала, что обслуживание такого пылесоса с учетом пеногасителя и смены фирменных фильтров Керхер обойдется мне где-то около 2000 рублей. И вообще мне не особо нравится маркетинг фирмы Керхер, достаточно такой агрессивный, и очень многие маркетинговые стратегии, особенно компаний, которые занимаются выпуском бытовой техники, нацелены на то, чтобы человек постоянно что-то себе докупал. Это как с телефонами Apple. Сейчас в них даже наушники не кладут для того, чтобы телефон человек купил и сразу купил себе наушники. То есть компании зарабатывают дополнительно на каких-то комплектующих к тому агрегату, который продают. Оплатить лишних денег я не особо хотела. Когда я изучила отзывы на этот пылесос, все плюсы, минусы, я подумала, не такой уж я и аллергик. Может быть, если бы у меня был ребенок, который, астматик, как-то очень чувствительный, ради него, возможно, я бы купила такой пылесос и проходилась бы им через день, мыла бы все эти перегородки из большой любви. Но так как я, в принципе, не астматик, и мне достаточно было бы более универсального, дешевого, доступного варианта, которым бы я могла пользоваться достаточно часто, просто такого помощника по дому, то от варианта покупать Керхер, Медиклир я отказалась. Четвертый претендент на то, чтобы поселиться в моей квартире и стать для меня незаменимым помощником, это пылесос Dyson Ball Energy CY27. Вот такое длинное название. Это пылесос для сухой уборки, но он имеет HEPA-фильтр. Он также не выдает в воздух пыль и не раздувает ее по квартире. Его плюс в том, что это безмешковый пылесос с циклоидным сбором пыли, то есть никакие комплектующие, кроме замены раз в год HEPA-фильтра, там не нужны. Я нашла очень-очень много позитивных отзывов в интернете по поводу маневренности, удобства пользования этим пылесосом. Но меня остановила одна вещь. После уборки этим пылесосом нужно доставать циклоидный фильтр и выбрасывать пыль и мусор в унитаз или куда-то в мусорное ведро. И я всегда ненавидела в мешковом пылесосе вытряхивать этот мешок. Я помню, когда вообще вытряхиваешь откуда-то собранную пыль, она разлетается в воздух, и ее вдыхаешь. И я подумала, в чем тогда смысл противоаллергенного пылесоса, если я потом его открою и вдохну какие-то частицы этой пыли. То есть мне показалось, что это не совсем моя история. Однажды я уже брала у подруги взаймы пылесос с аквафильтром, и мне очень понравилось, какой был после него увлажненный воздух. Мне понравилось, что из пылесоса пыль сливается вместе с водой, то есть она никуда не поднимается в процессе того, как очищаешь пылесос. И в общем-то, отсутствие аквафильтра стало для меня решающим фактором в том, чтобы этот пылесос не покупать. Кроме того, если вы рассматриваете пылесос для сухой чистки с противоаллергенным фильтром, гораздо, мне кажется, логичнее взять пылесос в виде ручки, чтобы не таскать за собой вот эту бандуру небольшую, потому что они тоже могут быть циклоидными и тоже с противоаллергенными фильтрами, но гораздо более удобные в уборке. А пылесосы с аквафильтрами доступные, они в основном как раз-таки выглядят как классический настоящий пылесос. Следующим претендентом стал пылесос Vitek VT1833. Да, Котя? Он просто очень хотел мне на ручки, терся вокруг меня, не могла его не взять на ручки. А у меня с этим пылесосом Vitek была связана одна история. Когда перед свадьбой ко мне приезжал папа, а он аллергик, у него аллергия на кошек, на пыль. Я отдала кота друзьям и решила навести в своем доме такой противоаллергенный порядок, чтобы если ко мне придут родственники, у них не было аллергии. Я начала изучать тему того, как убраться перед приходом аллергиков, чтобы аллергику не стало плохо. И прочитала, что лучше всего взять для уборки пылесос с аквафильтром или моющий пылесос. Кинула клич в социальных сетях о том, у кого из моих знакомых может быть такой пылесос, и моя подруга одолжила этот пылесос Vitek VT1833.
В итоге я убралась этим пылесосом, я пропылесосила полы, матрас, мягкую мебель, коврики. Дополнительно я использовала специальное противоаллергенное средство, которое разрушает белок аллергена. В итоге дома стало очень свежо, чисто, воздух был очень приятный, увлажненный. И тогда я подумала, что если я буду покупать пылесос, то, наверное, я буду присматривать именно противоаллергенный вариант или вариант с аквафильтром. Сначала я хотела купить вот этот пылесос, который одалживала у подруги, но потом поняла, что этот пылесос имел такой запах не очень приятный, видимо, возможно, его не очень хорошо мыли. Там тоже были всякие губочки, резиночки, которые надо было промывать, как в пылесосе Томас. Это мне не очень понравилось. Плюс этот пылесос был достаточно такой, не особо, как мне показалось, маневренный, но у него была очень-очень удобная ручка. Я бы хотела, чтобы на всех пылесосах были такие ручки с ручками. Еще я помню, что этот пылесос достаточно сильно грелся, и от него как бы исходил такой жар. И мне не удалось найти исследование о том, что этот пылесос рекомендуется людям с аллергией. Пылесос не будет раздувать пыль, но будет ли он эффективно очищать воздух? Я подумала, что я могу найти аналог этому пылесосу, просто более современный, более универсальный и подтвержденный по своей эффективности.